Аԥснахада Аслан Бжьаниа фымцамч иадҳәалан мышқәак раԥхьа ицәырҵыз ауадаҩра аханатә хылаԥшра иҭоит уажәы Бедиа ақыҭа даҭаан апроблема ԥырҟәааразы имҩаԥгаз аусурақәа гәеиҭеит. То, что последние дни население часто остается без электричества, вызывает закономерные вопросы. Поэтому я бы хотел, чтобы вы сейчас рассказали, что происходит, почему сложилась такая ситуация и какие меры предпринимаются для того, чтобы выправить то положение, которое создалось. Согласно вашего поручения, мы с коллегами из российской стороны проработали возможность обеспечения поставок электроэнергии из Российской Федерации для проведения капитального ремонта высоковольтной линии ВЛ Чегвара. И, соответственно, изначально график был определен с 1 октября по 15 ноября, но по объективным, независящим от нас обстоятельствам, было введено ограничение по времени поставок до 1 ноября. Но с условием того, что этот коридор нам чуть позже будет предоставлен. Соответственно, к этому вопросу мы вернемся чуть позже. Поэтому, за месяц проводимых работ из 32 километров было заменено провода на участке 24 километра, то есть осталось незамененным еще 8 километров провода. Это первый вопрос, первая основная причина. Вторая основная причина связана была с тем, что у нас фактически не оставалось времени для полноценного тестирования уже проведенной ремонтных работ на линии и то, как линия будет работать уже в эксплуатации. Соответственно, мы в экстренном режиме запускали уже отремонтированную линию. И поэтому возникали серьезные проблемы с подачей электроэнергии, потому что необходимо было устранить проблемы, которые возникали в процессе ее эксплуатации. Для того, чтобы осуществить пусконаладочные работы, сколько нужно было времени? Ну, мы изначально, тот график, который был, первоначально, если бы Черноморэнерго делала бы все своими силами, это бы заняло до 3 месяцев. Поэтому после переговоров с российской стороной были приглашены также бригады из России для того, чтобы уложиться в меньший срок. Соответственно, срок был определен 1,5 месяца, и мы, в принципе, в него укладывались, потому что и погодные условия помогали, они играют не последнюю роль. Был обеспечен переток, мы работали, но, к сожалению, действительно, последние 2 недели мы не смогли доработать. Это как раз был период окончания работы, пусконаладочных работ. Весь комплекс работ провести не удалось. Получается, что была сделана лишь часть линии. Соответственно, после того, когда переток был прекращен, линия была запитана, и по мере роста нагрузок начали выявляться те проблемы, которые должны были быть ликвидированы в процессе пусконаладочных работ. В частности, поведение самого троса, провода, который был сделан, выявило его некоторые нюансы в работе. Учитывая, что наши опоры 1957 года, возникали сложности порой с натяжением данного троса. Почему? Потому что опоры старые, они ржавые, порой отходили уголки, из которых они сварены, и некоторые из них не представлялось возможным даже приварить из-за того, что они ржавые просто. Соответственно, тот провод, который выбирался, он выбирался с учетом того, что данные опоры старые и изношенные. Поэтому данный провод легче того, который висел у нас, но при этом у него больше пропускная способность. То есть нам примерно на 30% больше. Даже сейчас, в данный момент, когда все работы завершены, мы сейчас запитали на линии 264 мегаватта, подано питание, все запитано, но в случае даже если будет рост нагрузок, данный провод позволяет дополнительно загрузить. Однако из-за того, что часть линии осталась у нас старого провода, мы не можем превышать его размер. То есть то, что он может пропустить, только ту нагрузку мы ему можем дать. В процессе работы были выявлены некоторые участки, которые, скажем так, проходили по габаритам, однако в процессе работы, когда провод нагревался и провисал, в некоторых местах он давал землю. Срабатывала защита, из-за чего линия отключалась. Все эти дни бригады выезжали, зачищали, выявляли новые места. Порой допоздна работали. На самом деле ребятам нужно отдать должное. Они и в дождь, и ночью работали, делали. Сегодня в том числе объезжали уже повторно те места, которые были намечены. Вчера на 8 участках одновременно работали. В принципе, мы все работы к 5 часам вечера должны были завершить, однако
Мы фактически их завершили, готовы были подать напряжение где-то в 15-20 минут 6-го. Но возникла ситуация, которую не предполагаем, это как бы работа, техника, и из-за этого нам пришлось задержать пуск электроэнергии на 2,5 часа. Как только мы его запитали, у нас, скажем так, на линии сработала защита в другом месте. Мы ее переделывали, скажем так, постарались сделать все. Из-за того, что не срабатывало, был запущен веер. Сегодня вот на данном участке здесь проводили как бы обследование, смотрели на состояние провода, загружали его постепенно, смотрели, до какого уровня он опускается, вычищали территорию и здесь, и на соседних участках, для того, чтобы не допускать в дальнейшем при полной загрузке провода его пробития. Однако, на данный момент можно сказать, что необходимо будет провести ряд дополнительных работ для того, чтобы, скажем так, привести в полное рабочее нормальное состояние данную линию Ачигвара, потому что вот эта разница, которая есть старого провода, который висит, и нового провода, она может сыграть, скажем так, различную роль. Поэтому необходимо вопрос добивать, желательно нам по возможности вывести ее в ремонт, доделать все те работы, которые изначально были намечены, после этого линия будет работать в штатном режиме. Аԥснахада Аслан Бжьаниа аԥыза министр ихаҭыԥуаҩ аекономика министр Кристина Озган дҵаны илиҭеит Урыстәылантәи афымцамч аиуразы аиҿцәажәарақәа рымҩаԥгара. Какие меры в ближайшее время, в ближайшие часы и дни предполагается предпринять для того, чтобы обеспечить устойчивую поставку электроэнергии для населения, для граждан? Значит, предварительно по вашему поручению проводятся переговоры уже в течение нескольких дней с российской стороной. В конце недели мы вылетаем в Москву для ускорения процесса принятия. В конце этой недели. Завтра или послезавтра? Ну, я думаю, в воскресенье полетим, чтобы в рабочий день уже быть на месте и, соответственно, приступить к работам. Хочу сказать, что дистанционно нам Министерство энергетики Российской Федерации оказывает содействие. Сегодня прислали специалистов, которые также едут и мониторят состояние линии с соответствующим оборудованием. Им дано конкретное поручение представить конкретные причины и, соответственно, рекомендовать, какие необходимо будет еще решения принять. Также еще хочу сказать, что, значит, на данный момент, значит, нами предварительно проработаны объемы, о которых речь идет. Это не только на проведение и завершение ремонтных работ по ВЛ Ачигвара, но и на покрытие дефицита, который у нас образовывается до конца года, поэтому данное поручение мы будем, безусловно, реализовывать. Я вот эти дни, конечно, много читаю, Аслан Георгиевич, что происходит с информацией, которая поступает с различных источников, и чтобы не было кривотолков, хочу вас проинформировать и общественность об объективности, значит, ряда обстоятельств. Ну, первое, это то, что, значит, провод, который приобретался для высоковольтной линии ВЛ Ачигвар, согласовывался с Министерством энергетики Российской Федерации. Его технические характеристики изучала Черноморэнерго, и только по согласованию с абхазской стороной данный провод был приобретен. Более того, значит, этот провод был специально изготовлен, потому что тогда, когда мы могли его приобрести за определенные средства, по которым было получено согласование, он нам по своим техническим параметрам не подходил. Второй вопрос – это то, что касается якобы каких-то оплаченных 50 миллионов, которые непонятно куда были направлены. Хочу вас проинформировать, что на данный момент сформирована проектно-сметная документация по ремонту линии Ачигвара, направлена на государственную экспертизу, пока в Республике Абхазия, будет направлена потом в Российскую Федерацию. Только после получения государственной экспертизы будет понятен окончательный объем финансов, необходимый для оплаты работ. Более того, Черноморэнерго еще не приняла ни один акт выполненных работ по данной линии, потому что она еще не принята. Соответственно, никакого финансирования по ремонтным работам, которые были уже проведены, не обеспечено. Это просто, чтобы у вас была достоверная информация. Аҽгәаратәи афымцамҩангаga ҳаракаҿы жьҭаарамза инаркны имҩаԥысуаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ааныркылар акәхеит Урыстәылантәи иҳауаз алашара ҳаҭара иахьаҟәыҵыз азы. Работу выполняла компания. Российская компания, привлеченная по рекомендации Министерства энергетики. Они находились здесь 2 бригадами, работали, соответственно, на 2 участках, и 3-й участок обеспечивал работу Черноморэнерго. Понятно. Преждевременное, значит, прекращение перетока обусловило фактор того, что работы не были доведены до конца. Досрочное завершение. Да, необходимо нам это окно получить в ближайшее время с тем, чтобы работу довести.
осуществить пусконаладочные работы с тем, чтобы в конечном итоге обеспечить бесперебойную подачу электроэнергии нашему населению. Кристина Озган иазгәалҭеит арҭ амшқәа рзы ҳтәыла ауааԥсыра фымца алашара аҟамзаара кырӡа ишаргәамҵыз, иахьазы ҳалашара ыҟоуп, аха ҳаиԥҟьарақәа дырҩегь иҟалар алшоит. Высоковольтная линия сегодня практически весь день под напряжением. Мы искусственно снижали нагрузку для того, чтобы проводить те работы, которые необходимо было проводить. Сегодня вечером мы, безусловно, в штабе будем обсуждать, значит, что сделано, и наблюдать за тем, как происходит повышение нагрузок и как с этим справляется система. Конечно, не исключаем перебоев, потому что для того, чтобы система работала полноценно, необходимо решить все возникающие вопросы. Приносим большие извинения нашим гражданам за неудобства. Нам, правда, это очень, конечно, тяжело переживать, но тем не менее работу надо делать, и мы ее, безусловно, сделаем. Амра Зарандиаб, Хаджамбул Чхапелия, Хапсуателя Хапшра.